Обсудить, да. послушать предложения каждого. Потому что мы все, ну как любители и защитники животных, конечно, опыта как такового нет, но мы хотим вместе с, ну, с администрацией города вместе вы пытаться решить проблему. Вровно, вровно, я вот сегодня только звонила, мне просто из Киева номер по интернету мне передали. Я перезвонила в Киев. Как это сделано в Киеве? Вот, вот они подсказали нам. Я вот это сейчас все записала, если вы мне позволите, я не. Немножко, так вы же это ваше здоровье. Я сюда пришел чисто послушать. Да, то, я знаю. То, мы вас приглашаем. Я хочу немножко вот прочитать, чтобы э, ну, наше высказывание, это не только мои высказывания, это высказывания и всех, с которыми Просто, мы сталкиваемся. Вы смотрите по телебачению, там в основном занимаются тем або громадским организации. Да, да. Не, там, не там и благоденеем, там, ну, там в совокупности. Что-то власть может... Мы поэтому собрали Щоб ви коли були на зустрічі, я зразу назвав які проблеми, якщо тільки влада опікується, відходи з з'їдали, давати не можна. Можна, якщо можна. влада опікується, не можна. Так, тому Бачу. що це буде ми те ми саме ми ми проведення. Ми сьогодні ми не не ми. це проводити. Зарегістрі защити животу. Ви бачите, скільки І... людей прийшло. Ну а міста, знаєте, ви сьогодні дуже просто неудачно. Я, я не, ж не знаю, Діло в тому, що сьогодні політальна неділя. Неделя, все, это, многие пошли на неделю. Сегодня Зубицкая э, до 5 часов тоже, Понимаю, кто наступает. мог знать. И сегодня еще там открытие э, ну, дома, бесплатный ужин и так далее. Поэтому все ринулись по, по вот этим точкам. Четвертую я тоже забыла. Поэтому, ну, первый блин всегда Но давайте хоть сделаем да первый, первый шаг. Я, я, скоро, скоро должна поехать в Ровно. И как раз вот мне сегодня опять-таки с Киевой вот передали. Кому обратиться? Как они не решили эту проблему. Ведь ровно так, решили. давайте Галина Ровно выходите, выходите и Но не решила ровно эту проблему. А мы я должны в решить. Я ровно очень часто бываю, я вижу, сколько там. Я вас. считаю, что мы взрослые люди, это грамотные люди, образованные люди, гуманные люди. А значит, человеку под силу решить, как говорят, умные решают проблему, глупые создают. Но я думаю, раз у нас проблема появилась, мы как умные должны ее решить. Доброго дня всім! Я, я представлюся депутат міської ради, голова комунальної комісії. Колишній був керівником комунального підприємства скажімо, з цією проблемою трошки взаємної. Всі ви багато говорити, всі емоції, але конструктива нема ні в кого. Абсолютно. Перш за все, хто буде в місті цим займатися? Міська влада, міський голова виділить. Давайте так, в нас, як правило, кожен, хто хоче займатися, створить громадські організації. це зробити. Ми можемо організувати організацію по защиті животних. Це не проблема. Сходити в юстицію, зареєструватися, бути офіційно громадська організація. Далі я просто вам скажу суть. Конструктив, хватить емоції, це нам якби проблема вирішити. Створюйте громадську організацію. Розпишіте план, що ви хочете робити. О, скажемо, прозундуйте все, що в нас робиться. Тоді можна щось приймати рішення. Зараз ви говорите тільки емоціями і все. І ми зараз з вами уйдемо, ви підете в свою сторону, ми пішли в свою сторону і далі все на тому все кіт. Ну хорошо, а ці от реальні дії, що ми їх зібрали, ми їх реальні дії, ми, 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 ми... тільки можемо говорити про ці реальні, ось, як вони бути. ми робимо реальні дії, так проти... ми, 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 Це робить, це ви одна. Ми затихли ми затихли з чоловіком, тому що ми тільки почали з собаками котами, ми стали ізгою, ми стали... ми стали ненависні всім. Ми навіть стали ненависні своїй рідні. <кхем> вони, як? Це, це ти б мені копійку віддала, а <кхем> ти на собак. І на нас, на нас нападають. Ніхто не нападає на тих, хто собаку підтримає. Я кажу, бої, це бої, бої, зараз емоції, це, те, що не жилося. Реально для того, щоб щось решити, треба просто відкинути емоції, сісти, гарно попрацювати. Ну давайте тільки... попрацюємо. Ну Я ще раз кажу, ми можемо з вами говорити з ким. От я, наприклад, можу там, Іванов Петров, Сідоров, поговорили, розійшлися і пішли. Давайте так, є один представник. Навіть в владі працюють з тим, хто є офіційний представник від когось, хто може потім не стає відповідальність за свої слова. З вас, я відповідальності, ніякої не візьму. І не міський голова, ніхто. Никто <coughs> иной, сберитесь, организуйтесь, будет представник, будем с ним говорить и тогда можно какие-то решить. Но у нас еще очень главный вот вопрос, который мы хотим сейчас затронуть и чтобы хоть как-то в этом плане решить. Вот говорят, что кусают собаки, но мы уже решили, что чаще, что постоянно это домашние но это бойцовские. Но второе убивают не тех, кто, это, кто кусает, а убивают вот этих, которые добрые, которые двуногих зверей боятся, которые становятся легкой добычей мишенью, купал, и мишенью. и не убивают, а ранят. И оно лежит по 3-4 по дня, истекает кровью, медленной, жуткой смертью. Это нормально? Это показательный урок для воспитания? Любите природу, это, защищайте. Как мы можем обучить детей любить природу и вас защищать, если мы приехали? Вот, много эмоций, но... В итоге я вам скажу, что будет. Вот вы сейчас поговорите, даже создадите громадскую организацию. Да. Максимум, что соберете 5 тысяч и неделю подержите собак. И все. На неделю... И на этом все загло. Мы же на неделю собак. Мы не неделю. Не, но это я дом. Больше... То, что вы держите годами, вороже. вы, ну, кто дома держит, вы создаете проблему да. для всех своих соседей, которые вас ненавидят. ненавидят. Почему проблема создает? Я тоже не хочу заходить в подъезд, где живет 20 котов. И, в и где... Я, я этого не хочу, и любой из жителей этого не хочет. И это нарушение правил проживания в многоквартирном доме. Это тоже нарушение, которое вы делаете. Вам абсолютно неинтересно мнение тех людей, с которыми вы живете. Хорошо. Потому что надо уважать не только себя и собак ну, без дома, но и соседей. Но Тут надо ставить себя. Этим... А вот где найти компромисс между всем этим? Не знаю, мой муж сам не съест, будет есть вас тарбовато. Бутерброд, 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 я бутерброд. вообще решение. А Значит, можно вот эти железные будки хотя бы на первых порах, вот которые пустуют, железные будки собрать? Ну, там не будки, там построены вольеры, с бетонным основанием. Это я видела, Мы То это как видели. их можно вынуть, если там забетонирована площадка? Подождите. Там сделано все как в нормальном питомнике. Ребята, давайте еще. Посмотрите. Что? Рядом с этим вольером. Больше, больше с правой нашли. стороны, при, при въезде вот, в этот в эту развалку, да, мы увидели большое пространство, я не знаю, что там за холм какой-то, да, что Свалка. можно. Це все свалка. Ні, ні, до, до, до територія Володимирецького району. Все, що тільки докази зазвонили. Ніхто слишком. Давайте так, почнемо з того. Якщо ви згодні з цим працювати, створіть організацію. Сьогодні працювати. Створіть організацію, виставте офіційний представник. Комунальна комісія у міській раді працює? Я готов далі потім з вами працювати і щось далі вот Але по не мере, поки вас буде так приходити, якась кількість людей буде говорити ні про що толку не мені. Ну можна пройти за через СМІ вот к людям. Ну, ви я вам ще раз кажу, зробіть і безплатне ви давали, і все. Видите? Ні, ні, я йме ввиду. А ви знаєте чому? Многих, которых я встретил, в любой день, когда вы не, не назначите, не верят в то, что эта проблема будет решена. Говорят, мы ходили, но нам но это и люди гості такі добрі люди на дачах літом підгодовують собак. Так? Ні. Ці ціле літо, ні. Не... Закривають і виправшують. Так ви ви ж дослухайте, ви ну, ж дослухайте. Всі ж такі дуже добрі, всі такі гуманні, підгодовують собак, які там привели 9, 8, скільки цуциків. Всі ці цуцики поворостали. На осінь всі хазяїва їдуть в да. місто, на дачі нікого не лишається, і не на місто 200-300 собак заходить кожну осінь. І зараз скільки укусів дітей? От я як міська влада, перше кого я маю захищати? Бродячих тварин чи тих дітей, які вони покусали? Таке впечатлення, що тільки у вас фіксуються укуси, да. де збираються депутати, все більше нічого. Да? Да? Ні укуси. Про ви. Вы... Каждый понедельник, если бы были на оперативной нараде, когда Сухоруков и Коцюбинск докладывают, сколько покусов. Yeah, это чаще всего кусают хозяйские собаки, которые ходят без намордника, вот эти волкодавы, агрессивные. Чаще всего кусают старые. Нет, нет. Одна собака никогда Бездомные, не Бездомные, ну, власть, власть давайте людей. вот это чуть-чуть отступление. Извините, что... Пожалуйста, чуть-чуть отступление. -чуть. Я в этом деле 8 лет. Раньше я тоже так не считала. А теперь я знаю, что если есть бродячая собака, она спрячется, это 100%. боится. Тихо, тихо. Я уже 8 лет. Я... Но, как правило, это человеческий фактор. Да. Я видела в своих глазах. Самое главное. Подожди, я видела в своих глазах, покусала девочку собака на базаре. В собаке листерильная рана. Идет девочка и пальцем туда. Да. Забили камнями, кричат, Собака, понимаете, пока человек, пока нарушен принцип, живи сам и давай жить другому, пока действует Сталинский принцип, нет там человека или какого-то существа нет проблемы. Пока мы никогда не будем разбирать. Когда есть отношения между человеком, ну какие-то в суде, их рассматривают. И сторону потерпевших, и те, кто пишет заявление. Между собакой и человеком никогда не будет рассматриваться. Если покусала, собака виновата. А то, что... Можно я вам покажу? Одну Я не дразнила собаку. Посмотрите мои как руки. это хозяйская. Это хозяйская. Это, не знаете, Три я я... часа раньше зашивала мои я... руки. Давайте я А договор... вы говорите, что там ребенок договорю. дразнит. Значит, научитесь давайте я договорю. Я в этом Одну секунду. А, вы, да. а вы умеете слушать Одну секунду. Я договорю. 8. Лет. Ладно, это я видела такое. Я хожу по городу, собак жалею с этими врачами, знать их не знаю. Встаю я свободно захожу, не пускают. Ладно, Бог с ним. Пусть это будет так. Насчет кошек, на то, что плодиться. Сколько мы, если в подвале с десяти котят вы выживет одно? это, слава Богу, сколько мы с мужем их забираем, сколько мы колем колы и покупаем, не выживают даже в нас. Вот мы вот там в гараже условия, сделали отопление им, все, печку сделали, держим там в грелках, укутываем, они не выживают. То есть, запомните, ни приютами, ни стерилизацией мы этого вопроса не, не решим. Это не проблема кошек и собак, это проблема человека и проблема вот здесь. Если, по крайней мере, надо начать из того, что построить клинику на Добиться построения кулиники государственной, чтобы стерилизация была сведена к минимуму по, по деньгам, чтобы да. было доступно. И в школе обучение детей, хотя бы два раза в год на уроках биологии должны присутств... ну, приглашать ветеринаров, чтобы объясняли, как с этими кошками растают животные. Оно становится взрослой особью, оно метит территорию, оно воит, к самцу или к самке. Обучение в школе и только вот здесь, в мозгах, меняя, лет, может, за 20, наша Украина придет к чему-то. Потому что есть прецеденты в мире, Индия та же и так далее, где их больше миллиона не плодятся люди эти, и с ними кошки, собаки, и коровы, и так далее. А если у нас было 54 миллиона, а стало 42, это не значит, что мы умерли от бешенства или чего-то. А потом стало пристрелили всех собак и стало там на 46 миллионов. Да? Это неправда. Ну, понятно. И вы сами понимаете, Нет, что, ну, что это... ни приюты, приюты ни стерилизация не стерилизация вопроса не решит. Решит вопрос воспитания человечества. Это... Я это считаю, что первый шаг, первый шаг на пути к там 50 лет, или что сколько это продлится, меняться в обществе будет создание государственной клиники с доступной стерилизацией. Вы знаете цену вопроса. Знаю. Страшно. Поэтому это нереально. Поэтому мы пришли к говоря, Я реально. понимаю, мы пришли к мэрии. Ну, Начну? А что реально? Ну, подождите, а начну? почему да, подождите. Для не, ну, же, же до других? Нереально. Какая сумма строительства клиники? Подождите, подождите. Сколько не сколько населения? Не будут платить. Если, вы же, мы же с вами не, не с Луны Вы свалили. пришли уже на втуэльный против. Подождите, подождите. Нет. Мы же с вами не с Луны свалились. Я реалист, я называю сразу ценный вопрос. Он правильно говорит. Мы не с свалились. Мы живем на этой планете, учились в одном классе, учились в одних институтах и знаем, как и государство разграбилось и все такое, и такое. Да вы что? Людям не дают, детям не дают, собакам не дают. Но понятно, мы так, а мы так жить не можем. Мы воем и воем вместе с этим собаком. Следующий. У меня, мы кошек с мужем стерилизовали. Наверное, кошек 20 стерилизовали, они ухоженные, с ошейниками. Думаете, кого нам первыми постреляли? Стерилизованных. Не стерилизованный кот прибежит с пулей по боку или там ноги перебиты. А эти стерилизованные спокойно их уложили всех. Нет у нас стерилизованных котов живых. Постреляли. Также и собак. Ну, чему я? Что я уже такое несу? Ну то, что действительно хотя бы хотя бы вот начинать какие-то документы готовить, чтобы клиника была открыта, стабилизация цена на стерилизацию была сведена минимум первое и воспитание в школе все пока это такие ну как бы в не первый не не в этом году если мы если мы вообще молчать не будем никогда здесь не откроют эту клинику один год подавать заявление другой год, третий смотришь когда-нибудь Да, і откроется хоть какая-то клиника по стерилизации. Ну і стерилизації прививки очень дорогие, она же все-таки частная. Все. Час. Ми прививаємо з мужем собак, нам 600 гривень только прививки, оходяться на собак. Пановника вот. Ну, вот 300 тисяч в рік. В місті 12 тисяч квартир. Це треба біля 25 гривень з квартири в рік брати. Ніхто не дасть. Десять тисяч це треба, щоб займалася волонтерська організація. тому що на державну я зразу скажу, треба посаду ввести людину, яка там буде постійно перебувати. Це мінімум 5 людей, тому що по змінах ходить. Це треба людину, яка а, ну, готувати їсти, і вони можуть. Ветеринара треба. Це по зарплаті вже вийде в пару десятків тисяч. Вітерінари можуть сюди Це тільки волонтери можуть. Так волонтеров тоже нальются. И дети век, и чем приобщаются занимаются только громадские организации и волонтеры. И дети. Не государственные организации. Очень много любят детей, родители а не позволяют. По и, и не я сюда удовольствием помогают. что за скоростью страшно. Я не знаю, куда мне эти 10 челков деть вот сейчас. Понимаете? я пришла сюда, сын Почему я говорю, что гуманнее было бы их сразу утопить, чем вырасти. Понимаете, вот у нас она ощенилась, и мужчины не поднялась, соседи, мужики, не потопили. Ну, я же их не буду Потому что вот то, что произошло, это уже негуманно это, конечно, не гуманно к ним. Потому что сейчас мороз и ну, все.